до утра. Да, правильно! Да, правильно! Вот это предложение, мы... прошу проголосовать. Мы да, мы мы будем тут Против, воздержались. В течение Делайте часа. Я. 80 нас, человек. А, Сейчас внимательно прибудут. Будем брать. Если ситуация Потому в Мариуполе выйдет из-под контроля, минуточку если ситуация в Мариуполе выйдет из-под контроля, если не доходит Амброскину, если не доходит местной власти, что фальсификации в 2004 году мы проходили. Это вытекло в то, что потом мы их бьем и сжем, если они не поняли, что народу служат собаки, а не Ахметовым, то тогда простите. Я говорю для тех, которые сейчас ушли отсюда, освободили ход. Если вы приведете к тому, я обращаюсь к тем, вы понимаете, кому? кому. Да. Что в Мариуполе начнется Майдан, то потеряют погоны, понятно. Вы отвечать будете перед нами, вы отвечать будете перед своими матерями. Я прав? Да! да. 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 Вот здесь, здесь начинается Майдан. Майдан. Вот теперь здесь настоящий в душе Киева. каждый. Вот борьба за Мариуполь, это показательно во всей Украине. Они от безнаказанности бюллетени напечатали в своих в помещениях их спрятали, поиграют в коробочку, кролики откуда появляются. Вот это мы теперь знаем. Это чтобы не было подвоза, чтобы не морочить голову с экипажами. Они сделали все тупо и чисто. Вот где печатают, нарушая закон. И кто охраняет? Украинская милиция охраняет или она не украинская? Альба! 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 Если они защищают преступников, они такие же преступники. И народ вы не остановите. Единым жерелом влады в Украине я народ. В рукопашную пойдем. Сейчас 80 Ребята, человек. Всех. Мобилизация будет как все украинская. Решение Община. принято ярошем. Если только они дадут нам повод, мобилизация будет здесь. Как, как Ребята, под Широкина пришли все. Точно так теперь придут защищать честные выборы в Мариуполе. Будем ловить в мешки, офицерам рвать вагоны и сдавать вышестоящих. Так люди, Минты. у кого есть стоп! У есть машины. Але, я скажу.